Наконец-таки. А где уголь? Там может быть и железо. Правда, не знаю, правда это или нет, ну ладно. Это просто залежи угля. Просто залежи угля. Как его тут много? Мне бы железо. О! А, блин, точняк, у меня сломалась кирка. Ну ладно, просто такой звук показал, что у меня железо. Так. Не обращайте внимания, у меня просто почему-то... Что это за страшные звуки? Давай, Крипер, кто кого? Ну, давай. Давай. Что, не можешь подорваться, да? На улице нет. Но я этого не ждал, потому что мне нужны скелеты. Потому что я хочу получить все. Еще Крипер. На. Нужен еще скелет. Ребята. Где скелет? Ой. Эй, ты, паук. Давай, чё, не можешь. Струсил, давай, подходи. Давай. Хоба. Паутинка, ура! Что, время скрафтить лук. Фух. Я не могу привыкнуть к этому. Так, время скрафтить лук. Не понял. А что, лук нельзя скрафтить? Подождите, я точно помню, как крафтить лук. У меня 2 палки. Окей. Хорошо. Давайте побольше палочек. И теперь лук. Лук, ты где? Что не так я делаю? Вроде все так. Почему? Ё-моё, я уже забыл. Мы тут паутинки, да? Да. Или удочку? Ладно, давайте удочку. Пошлите рыбачить. Да, сегодня мы порыбачим. Главное не встретить утопленников. Это в нашем море не водятся. Так, удочка. Ну что ж, ловись, рыбка, большая и маленькая. Я есть. Оба. Не получилось. Оба. Что, рыбку поймал? Это что?
А, я какую-то бирку поймал. Ой. Рыба! Что мы можем выкинуть? Гнилая плоть. Вообще нам не нужна. Давайте еще банановую рыбку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, еще рыбка. И еще рыбка. Давай, еще рыбка. Что-то я не вижу рыбки. Сорвалась. А это еще третью рыбку. Оба, оба! Сорвалась. Давай, рыбка. Оба! Да. Ладно, что ж. Погнали домой. Сожарим себе рыбку. Свинюшка тут такую рыбку поймал. Так, ясно. Так, что убираем в сундук? Ой, как у меня много вещей. Так, чего у меня этого всего так много? Зачем мне это все? Беру за солнце. Ой. Это тоже не надо. Это тоже, и это. А вот это вот оставим. Котер. Давайте его на крышу идем. Зачем посадил? Ой. О, во, все. Здесь дерево не подожжется. Так, ну а мы сейчас... Ой. О, доставим это. Так. Рыбка, уголечек. Вкусненькая рыбка будет жариться. Мы сейчас наберем водички. Водички мы набрали. Блин, как пить хочется. Так. Водичку мы, пожалуй, уберем. Сундук. Раз водичка, два водичка. Яблоко, потом золотым сделаем морковку. Так. Так, давай сюда оставим. О, пожарилась. О, жареная рыбка. Как я давно не ел. Жареную рыбку уберем. И погнали, отправимся куда-нибудь. Бедная курица. О, привет. Так, что мы сделаем сейчас? Давайте с вами отправимся вон на тот берег. Как люблю я мой Майнкрафт. Багрый Майнкрафт, я тебя просто обожаю. Так, ребята.
Ага. Куда мы идем? Мне очень интересно. В общем, нарублю-ка я дерево. Да, дерева у меня мало. Давайте нарубим кучу дерева. Потому что с деревом у меня как раз проблема. У всех майнкрафтеров с деревом проблемы. Ставьте лайки, у кого с деревом проблемы. Вот когда вы снимаете видео, но не хватает дерева, это больше всего. Текс. Так. Предлагаю сегодня всю ночь не спать. Что за шахта? Кстати, у меня факела с собой. Да, факела с собой. У меня нет кирки. Чтобы как мы отсюда теперь будем выбираться? Кирку-то с собой нельзя. Я слышу плохие звуки. Нет, я не полезу больше в эту шахту. Яблочко! Так, ну что ж, предлагаю вернуться домой. Потому что сейчас уже закат. И сейчас мы начнем выживать за очень страшную ночь. Надо успеть вернуться до дома. Я далеко от дома ушел. Вон он, мой домик. Что такое? Это что, крипер взорвал? Печалька. Нет, я что-то передумал, знаете? Как-то я передумал. Я лучше пойду отсюда. Подальше. Да, я лучше посплю. Что я хотел сделать? Что-то я хотел. Так. Ага. Я не знаю, что я хотел. Ага! Можно поплавить яблочко? Интересно. Нет. Ну ладно. Так, давайте что мы поплавим? О, солнце под водой, прикольно. Целая лесная зона, йоу! Что у нас в этом сундуке? Второе яблоко сюда. Эту еду мы оставим. Ага! Понятно, что я хотел сделать. Вау, стак даже. Или может быть лучше это. Или вот это все-таки. А давайте вот это.
досочки поставим сюда. Тоже сюда грязь, сюда. Инструменты. Кстати, мне надо сделать уже новые инструменты, да. Бирка. Зачем мне бирка? Да, у меня... Так, удочку, ну, я думаю, тоже... Хотя давайте завтра рыбу половим. А сейчас поспим. С добрым утром. А где солнце? Зомби живет! Пошлите туда. Там может быть деревня. Отходи! Глухой! Меня убил скелет. Быстрее к нему. Быстрее к этому скелету. Где этот скелет? Лук. Лук выпал? Нет, ну камон, даже кости не выпали. Ну что это такое? Ладно. О, кстати, порох. Пойдемте туда. Эх, это хотел зачарованный лук. Мой паркурчик. Я тут был. Воу. Ай, больно, конечно. Что я вижу? Я не вижу деревьев, но я вижу уголек. Я забыл скрафтить кирочку, да? Да, ну ладно, да будем топориком. Эх, что я делаю? Вы, наверное, думаете, что я такое творю? Я блоков с собой не взял. Так, там, если там сейчас нет деревни, то я ухожу. Пойду вон до туда. А кому? Тут нет деревни. Ах, я-то уж обрадовался. Окей, у меня есть удочка. Это есть хорошо. Но мне нужно... Я провалился. Мне нужно железо. Да, видимо, эта серия... Видимо, эта серия не удалась. Ну, ничего страшного. Завтра выпустится новая серия. Послезавтра еще. И так пока что мы не придем в Майнкрафт. Наконец-то. Все. Ребята, я доволен этой серией, потому что в той серии... Кожа выпала? Ну нет, ну и ладно. 10 опыта, представляете? 10 опыта. Ай. Не могу покушать? Ну ладно. Свинюшка, привет. Вон мой костер. Собачка.
Или мне показалось? Собачка! Стой! Стой! Ну? Стой, идем за мной. Пошли. Идем. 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 Все.